Я включил вот такое. Почекайте, давайте у нас.

Земляни тоді почуваються добре, уся сяйві гірлянд електричних вогнів Крітує сонцями планета, піснями душа сиде, Дарує енергію нам енергетик, як серце своє золоте. Добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые энергетики. Добрый вечер, все поклонники самой прекрасной игры на планете и самой популярной игры на планете – футбол. Вас приветствует футбольный город Кировоград. Город, который дал футбольному миру таких звезд, как Валерий Паркуян, Владимир Беремеев, Михаил Михайлов, Андрей Кончевский, Андрей Пятов, Андрей Русов, Сергей Назаренко, Евгений Коноплянко. Сегодня мы собрались с вами для того, чтобы провести процедуру жеребьевки замечательного турнира, который в 2007 году впервые состоялся по инициативе энергоснабжающей компании Кировоград Обл. Энерго. Именно тогда, в 2007 состоялся первый турнир, который ставил перед собой целью объединить руководителей компаний для общения и налаживания неформальных отношений. Турнир дает возможность не только сыграть, побороться в честной спортивной борьбе, но и пообщаться, выяснить проблемы неформальной обстановки. Напомним, что 7 лет подряд наш турнир, энергетический турнир по мини футболу гостеприимно принимал спортивный центр Спартак в городе Алушка. 7 лет подряд руководители энергетических компаний Украины на спортивных площадках отстаивали право называться сильнейшей командой Украины. И вот настал нелегкий, сложный 2014 год. И несмотря на все наши проблемы, жизнь продолжается. А посему продолжается и наш турнир. Восьмой чемпионат Украины по мини-футболу среди руководителей энергетических компаний начинается. И начинается он с Процедуры жеребьевки команд, а напомню, что у нас будет сражаться за звание чемпиона 12 отличных коллективов. Так вот, сегодня здесь мы проведем процедуру жеребьевки команд, которая выявит сильнейшего на спортивных площадках Закарпатья. Итак, разрешите вначале предоставить. Глава, председателю Организационного комитета чемпионата, председателю управления ПАК «Кировоград Облэнерго» Александру Николаевичу Трюченко. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с открытием восьмого чемпионата среди энергетических команд «Топ Энергия». Хочу поблагодарить всех представителей управления, отмечавших на наше приглашение. Спасибо командам за участие. В Хочу пожелать всем побед, здоровья и отличного настроения. Ну а сейчас разрешите предоставить слово человеку, который уже пять раз принимал участие в нашем турнире и не просто принимал участие. В 2009 году завоевал с командой промку. В 2010 и 2011 годах примерил серебро. И, наконец, в прошлом году привел свою команду к чемпионскому званию. Я предоставляю слово председателю областной профсоюзной организации ПАП Кировоград Энерго Андрею Ивановичу Жиленко. Дорогие друзья, я хочу вас поздравить с тем, что мы смогли в тяжелое время для нашей страны все-таки соорганизоваться, собраться и начать данный турнир. Очень прекрасно, что тот задем, который мы раньше положили, 7 лет назад, он сохраняется, жизнь продолжается, и я хочу сказать, что самое главное, если есть жизнь, есть будущее в этой стране. Поэтому всем хочу пожимать. Давайте выйдем на площадки и поймем, кто у нас сильнее в спорте. Давайте в неформальной обстановке пообщаемся, решим наши. Энергетические проблемы, производственные проблемы. А кто с кем будет играть, мы узнаем во время жеребьевки. Ну что ж, пришла пора начать непосредственно процедуру жеребьевки. Собственно говоря, для чего все мы здесь сейчас и собрались. Ну и в соответствии с положением о проведении чемпионата. В нем примут участие 12 команд, энергоснабжающих команд Украины, которые будут распределены на две группы. Вот у нас здесь э, в одной колбе, в одной колбе находятся шарики с э, названиями команд, соответственно, в другой колбе номера команд в группах. И давайте, собственно говоря, будем жеребить команды. Итак, Александр Николаевич, прошу вас начать процедуру жеребьевки и достать первый наш шар с названием команды. Поехали! Все затаили дыхание и мы ждем. Первая команда. Итак. Чернигов Обл Итак, Чернигов Обл Энерго. Чернигов энерго поздравит председатель правления компании Юрий Николаевич Бойко. Но сейчас, Андрей Иванович, слово за вами. Вы должны определить место команды в группе. Прошу вас. Итак, да, Чернигов Облэнерго у нас отправляется. Группу А под первым номером Черников Обл Энерго. Юрий Николаевич Бойко, готовьтесь ожидать ваших соперников. Продолжаем, Александр Николаевич. Итак, внимание, внимание, еще раз внимание. Ждем нашу следующую команду. И это будет... Это будет... Прикарпатье Обл Энерго. Прикарпатье Обл Энерго. Андрей Иванович, слово за вами, а я, пока Андрей Иванович готовит э, место для этой команды, хочу сказать, что при Карпате Энерго» это победители 2008 года. Возглавит команду председатель управления компании Рубин Александр Александрович. И именно Александр Александрович лично выводит команды на поединки. Итак, куда отправляется у нас при Карпате Группа B под шестым номером. При Карпате Обл. группа B, шестой номер. но я продолжу. Я напоминаю, что именно Александр Александрович кубин смог сравнять рахунок в игре с прошлогодним чемпионом команды Кировограда, но кировоградцы оказались чуточку сильнее. Далее, прошу вас, Александр Николаевич, мы продолжаем. Итак, наша жеребьевка продолжается, и следующая команда, ТТК Крым Энерго. ДТЭК Крым Энерго. Эту команду возглавит председатель управления Соколовский Эдуард Степанович. Прошу вас, Андрей Иванович, определяем место команды. Ну я думаю, сейчас соперники трогнули. Тут, куда же ТТК Крым Энерго отправится. К счастью, эта команда с нами. И группа А под шестым номером группа А под шестым номером Крым Энерго. Продолжаем, Александр Николаевич. Следующая команда. Итак, кто еще сейчас дождется соперников? А вот и хозяева. Кировоград Обл Энерго. Кировоград Обл Энерго. Двухкратные бронзовые призеры турнира. Двухкратные серебряные призеры турнира. Победители 2014 года отправляются в группу. Андрей Иванович, какую группу ваша рука готовит родной команде? Итак, группа А, четвертый номер. А, четвертый номер, Кировоград, Обл. Энергия. Александр Николаевич, все, вы уже, вы уже можете немножко расслабиться, свою команду уже определили в группу, теперь продолжаем дальше. Остальных соперников выясняем. Итак, следующее. Суммы Ополэнерго. Суммы «Обл. Энерго. Суммы Ополэнерго. Команду возглавит директор с правовой э, работы Виткалов Дмитрий Николаевич. Андрей Иванович, прошу, куда у нас суммы? Куда сумские энергетики? В какую группу? отправятся и кто будет их соперниками, сейчас узнаем. Итак, суммы Облэнерго А2. Кировоградцев отправляются. Ну, выдержат испытания чемпионами. Кировогр... С кировоградцами, я так думаю, всем будет не слабо, потому что Звание попытаются отстоять. Продолжаем. Александр Николаевич, слово за вами теперь. И что ваша легкая рука теперь? Какую команду Полтава Обл Энерго. Победители турнира 2007 года. Полтава Обл Энерго. Команду возглавляет председатель управления компании Евгений Юрьевич Засименко. Андрей Иванович Куда Полтовчан, победители 2007 года. Так, внимание, полтовчане у нас тоже в группе А под третьим номером. Ну, у нас группа практически сформирована, а группа B пока имеет только одну команду при компании Облэнерго. Ну давайте формировать дальше, Александр Николаевич. Слово за вами. Прошу вас. Следующая команда. Следующая команда у нас. Житомир Облэнерго. Житомир Облэнерго, итак. То, либо же номер О закроет у нас группу А, либо же отправится в группу Б. Вот только под каким номером это а потом будет зависеть на календаре. Прошу, Андрей Иванович. Итак, что мы делаем? Закрываем группу А? Точно. Точно, закрываем группу А. Итак, группа А у нас полностью сформирована. Ну кому как удобнее, группа А, группа А. Итак, она сформирована. А теперь мы Будем определять только порядковые номера оставшихся команд в группе Б. Прошу вас, Александр Николаевич. Ривная -обл, обл. Энерго. Отправляется у нас. Эту команду возглавляет Невмержицкий Сергей Николаевич. Невмержицкий Сергей Николаевич. В ожидании под каким номером команда сыграет в группе B? Четвертый номер у команды. Четвертый номер. Итак, следующая команда. Это уже только группа B, но интересно все-таки, я еще раз повторю, влияет на календарь. Херсон Обл Энерго. Херсон Обл Энерго. Херсон обл -энерго. Ну, мы oui. поздравляем руководителя этой команды Савронова Игорь Николаевича. Он дождался. Дождался и сейчас узнаем, какой номер займет его команда и команда э, Херсонских энергетиков в группе B. Второй номер. Второй номер у Херсонских энергетиков. Осталось у нас три команды и три номера. Итак. Киев Энерго. Киев Энерго. Андрей Иванович, Теперь ваше слово. Ваша рука должна определить, куда мужик Геннадий Петрович, директор по безопасности, как будет встречаться и какой номер эта команда займет. Третий номер в группе Пи. Третий номер в группе Пи Киев Энерго. Осталось по два футбольных таких символичных мячика у нас. Замечательные. У нас шарики для жеребьевки подготовлены. И тут же Киев Обл Энерго. Киев Обл Энерго Ниверчук Александр Николаевич выходил на площадке в составе команд Кировограда Одессы, а теперь выведет команду Киевской области. Под каким номером будет Андрей Ва. Александр Николаевич также затаил дыхание. Думаю, но тут либо пятый, либо первый. Да? Пятый. Пятый номер, 3-5, Киев, Обл. Энерго. Ну и у нас остается одна единственная команда, супер интрига, которую мы сейчас поставим в точку. Одесса, Итак, Одесса, Обл. Энерго. Одесса, Обл. Энерго, Иван Алексеевич Половяный.